Тебя не вижу. Почему здесь так темно? Да нет, вроде нет. О чем ты? Тут темно, хоть глаз выколи. Астрид, Икинг! Икинг! Я никого из вас не вижу! Скажите хоть слово! ребята, я поговорю с ней. Наедине. Да-да-да, конечно, конечно. Она ничего не видит. Что это со мной? Что бы ни было, я уверен, что это временно. Помнишь, как Ведрон потерял зрение, а потом обрел? Обрел вместе с ведром на голове, причем навсегда. Точно. Но я лишь скажу... Ох, ну что тут скажешь? Я понимаю твое желание. И очень тебе благодарна, правда. Закончится шторм, и мы сразу полетим к Готти на Олах. Она тебя вылечит. А пока что, Астрид, отдыхай. Нет, нет, мы должны найти Крамгильду. Она там одна, как и другие драконы. Не переживай о них, ладно? Отдыхай. Икинг, ты еще здесь? Да, да. Я с тобой, Астрид. Вы с Беззубиком посидите со мной? Ну, пока я не засну. Конечно. Мы никуда не уйдем. Да, братец? Постарайся держаться крепче. Извини. Не извиняйся. Если честно, то я очень рад, что ты рядом. Я знаю своего дракона. Она беспокоится обо мне больше, чем о себе самой. А значит, будет искать путь к лагерю вверх по течению. Астрид! С тобой все хорошо? Все отлично. Слушай, мне, конечно, трудно представить, что с тобой происходит. Ты Астрид? Ты сильная, непобедимая? Уже нет. А если не пройдет, Икин? Если я до конца жизни останусь такой, что тогда? Мы справимся. Даже слепая ты не станешь беспомощной. Да я уже стала такой. Астрид, мы уже столько с тобой пережили. Столько всяких бед. Думаешь, мы с этой не справимся? Астрид, у тебя есть я. Запомни это. Что бы ни было, что бы ни ждало нас впереди, я с тобой. Икинг и Астрид до конца времен. Навсегда. Он снова здесь, за тобой. Крамгильда, ко мне, живо! Я все поняла. Я слушала, как вы с ним сражались. Жалкая картина, признаться. Поверьте, этот дракон у меня в руках. Давай, Крамгильда! Астрид, стой! Уходи оттуда! Не бойся, Икинг, я все рассчитала. Вот так. Астрид, я... Смотрю на тебя. Да, наверное. Спасибо, Готти. Точно все хорошо? Прекрасно, Икинг. Можешь больше за меня не переживать. Я всегда буду за тебя переживать. По-другому никак. Да. Знаешь, а мне даже приятно. Эй, Можно один вопрос? конечно. Там, на поляне, когда мы с тобой, ну ты понял. Да. Ты же меня чуть... О, так ты тоже почувствовала, да? Ну, я сумел сдержаться. Да? А почему? Просто я решил не время. Я всегда думал, что это должно случиться. И да, действительно, я давно об этом думаю. Но нужен подходящий момент. Ну, по-моему, сейчас самый подходящий. Да? Да. Да, наверное.